Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро. А это значит, что сегодня нас с вами ждет очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, я прошу поддержать это видео лайком. Это очень помогает мне в развитии канала. Также, если вы еще не подписались, то предлагаю это сделать прямо сейчас и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ссылки на все мои социальные сети и мои личные контакты есть под любым видео, либо в описании моего канала. Также у меня есть второй канал на Бусти. Он платный, и подписка стоит всего 299 рублей в месяц. Там все шок-расклады, топовый контент, которого нет и не будет здесь на YouTube-канале, потому что YouTube это может заблокировать. Также у меня есть телеграм-чат, где мы общаемся с моими подписчиками, и именно вы можете стать тем самым подписчиком, который подскажет мне, какие расклады должны быть у меня на Бусти и на YouTube-канале. А с нами сегодня карты Безумной Луны Патрика Валенса. Здравствуйте, карты, и поговорим мы с вами сегодня о Игоре Сорине. Экс-солист группы Иванушки International Игорь Сорин навсегда запомнится поклонникам молодым, симпатичным и улыбчивым парнем невысокого роста, сражающим наповал своей харизмой. Все потому, что Игорь Сорин умер совсем молодым, 4 сентября 1998 года, и ему было всего 28 лет. Что не так в смерти Игоря Сорина? Выпрыгнул ли он сам из окна своей квартиры или ему помогли? Была ли у Игоря депрессия, и что солисты группы Иванушки International знают о Игоре Сорине такого, чего не знают поклонники артиста и даже его семья? Первый вопрос, который я бы хотела задать картам, как всегда, по традиции, когда мы с вами гадаем на личность, у нас характеристика личности, чтобы лучше узнать и лучше понять нашего героя сегодняшнего расклада. Карты, покажите нам, пожалуйста, характеристику личности экс-солиста группы Иванушки International Игоря Сорина. Покажите нам, пожалуйста, каким человеком был Игорь Сорин. Каким человеком был Игорь Сорин, его характеристика личности. Каким человеком был Игорь Сорин? Четверка мечей. Четверка мечей человека побежденного, поверженного. И действительно, четверка мечей нам выражает депрессию, выражает скуку, выражает депрессию, выражает тот самый момент, когда человек уже сдался. Сдался еще в самом начале своего пути, скажем так, да, либо когда он был маленьким, либо когда он был подростком, я сдался, я повержен. Здесь изображено поле боя и 3 меча, воткнутые в землю. Один меч, поверженный человек забрал с собой в могилу. Человек лежит в могиле в шутовском наряде, и шутовской наряд обозначает, что человека дурят, обманывают, либо держат за дурака просто, да, либо сам человек считает, что его держат за дурака. У человека босые ноги, это значит, что человек не социализирован, либо социопат, либо социофоб, да, то есть он не любит находиться в обществе, он любит, когда его окружают либо самые родные и близкие люди, либо человек склонен к одиночеству, любит сидеть дома, больше любит сидеть дома, скажем так. Практически лысая голова нам говорит о уязвимости этого человека, но обратите внимание, что жиденькие волосики, и на концах этих волосиков есть огоньки, огонечки. Это значит, что человек, безусловно, творческий, с какой-то творческой энергетикой. У него еще горят идеи в его совершенно не пустой, кстати говоря, голове. Человек повернут к нам правой стороной, логически мыслит. Человек интроверт, человек очень пунктуальный, и человек придирается, возможно, до мелочей, до каких-то, да, то есть у него мужская сторона к нам повернута, не левая женская, когда слишком много эмоций, слишком много хочу, но не могу, а именно правая сторона, папина сторона, которая выражает нам логику, мудрость, ум, возможно, не по годам, да, развитый человек. Вот об этом нам говорит четверка мечей. Четверка мечей, как я уже сказала, обобщенно говорит о затяжной, затянувшейся депрессии человека. Если четверка кубков нам говорит об апатии, обратите внимание на карту четверку кубков в Девиан Мун, у кого есть карты дома, да? Четверка кубков, там тоже человек выкидывает бокал с окна замка, там апатия выражается, а здесь у нас выражение депрессии. У меня будет такой вопрос, была ли действительно депрессия у Игоря Сорина, но могу сказать прямо сейчас уже, да, то, что действительно была. Возможно, он как-то замкнулся в себе, возможно, думал, что этот мир его обманывает, этот мир не для него. Либо я слишком большой для этого мира, либо мир слишком большой для меня. То есть вот здесь вот как-то несостыковка, скажем так, да, ума, характера, и он не в тот мир попал. То есть ему казалось всю жизнь его, Игорю казалось всю его жизнь, что он попал не в тот мир. Он должен пребывать либо в более лучшем мире, либо просто уйти из этого мира.
Вот четверка мечей нам говорит как раз-таки об этом. И, возможно, о том, что его кто-то обманул и предал его. То есть вот здесь вот об этом речь. Это характеристика Игоря Сорина. Следующий вопрос. Почему, несмотря на популярность группы Иванушки Интернешнл, Игорь Сорин принял решение уйти из группы? Какая была причина? Почему? Несмотря на популярность тогда группы Иванушки Интернешнл, Игорь Сорин принял решение уйти из группы. Это было его решение, я так понимаю, да? Какая была причина? Ну, либо же не его решение. Давайте узнаем, да, давайте посмотрим. Почему Игорь Сорин ушел из группы Иванушки Интернешнл? Какая была причина? Причина в нем самом или... Четверка мечей. Я слишком большой для этого мира, а группа слишком маленькая для меня, да, я в депрессии в какой-то, либо меня не хватает на эту группу, либо в этой группе я чувствую себя как-то неуверенно, неуютно, либо кто-то предал его в этой группе. Вот сейчас мы раскроем полностью. Почему? Да, ушел во что-то лучшее, да, ушел во что-то новое, думал, что все, баста, я ухожу во что-то новое, пусть с тяжелым сердцем, посмотрите, одни мечи на него выпадают, да, шестерка мечей, человек улетает из горящего здания на своих собственных мозгах, у него была идея какая-то новая, как-то по-новому раскрутиться, как-то по-новому себя выразить, и он улетел из горящего здания в новую жизнь, то есть из этой группы ушел в какую-то новую жизнь, либо его действительно кто-то в этой группе очень серьезно обманул, и он не смог пережить этот обман. Смотрим дальше. Почему Игорь Сорин ушел из группы Иванушки Интернешнл? Да, тут дело в каком-то жадном человеке, да, с которым у него был договор. Ну, договор, соответственно, договор денег, возможно, да, договор в группе, возможно, это его продюсер был, да, кто-то слишком экспрессивно себя повел по отношению к нему. Сейчас объясню, друзья мои. У Игоря Сорина был договор с кем-то по четверке жезлов, с человеком, который его обманул. После этого он впал в какую-то депрессию, да, то есть он сам по себе человек предрасположенный к депрессии, социопат, либо социофоб, да, есть такие люди, предрасположенные к депрессии. Они слишком мечтательные, они у себя на уме, они живут в каком-то своем отдельном мире, а тут его еще что-то подтолкнуло. Какой-то жадный человек, жадный, возможно, до денег, как-то его обманул по тузу Пентаклей, да, как-то повел себя некрасиво. Игорь Сорин в это поверил по колесу фортуны, карта фаталити. Я ему доверился, я заключил с ним договор. Но это не темный договор, да, это просто договор, когда люди друг с другом начинают сотрудничать, скажем так, да, а ты себя так некрасиво повел. Вот кто этот дракошка, да, непонятно, возможно, это продюсер его, да. Ты себя так некрасиво повел, я впал в депрессию, и пусть мне было тяжело, но я ушел из этой группы, потому что ты меня обманул, потому что ты меня предал, а действительно знакомые, действительно друзья так не поступают, да, и я просто ушел, принял решение уйти из этой группы, а ты повел себя как эгоист, ты повел себя, синдром Бога, да, здесь синдром нарцисса, вот этот человек повел себя как нарцисс, этому человеку, с которым Игорь Сорин о чем-то договорился в группе, было глубоко наплевать, на самом деле, на Игоря, ему нужны были деньги, и, возможно, он не доплатил, возможно, как-то Игорь должен был уйти на первую роль в этой группе, да, возможно, как-то больше солировать, или, возможно, как-то, ну, вот о чем-то они договорились, и этот человек не исполнил этот договор, понимаете, да, о чем речь, Игорь ему доверился, и в итоге Игорь уходит из группы, потому что человек повел себя как нарцисс по шестерке жезлов. Вот почему Игорь Сорин покинул группу. И действительно, ему было очень тяжело покидать эту группу. Здесь не о том, что я такой большой, а группа такая маленькая. Или группа такая маленькая, группа такая большая, я такой маленький. Да? Здесь не об этом. Здесь о том, что он уходит из группы не совсем по своей воле, а потому что вот он принципиально решил уйти, потому что это справедливо. Человек жил по справедливости. Вот об этом здесь речь. Третий вопрос. В СМИ говорят о том, что у Игоря Сорина была депрессия. Вот к депрессии, да, переходим, на фоне ухода из группы. Так ли это? Давайте посмотрим. Действительно ли у Игоря Сорина была депрессия из-за ухода из группы? Действительно ли у Игоря Сорина была депрессия из-за ухода из группы?
Действительно ли у Игоря Сорина была депрессия из-за ухода из группы? У него еще такой очень тонкий свой какой-то мир, на каком-то таком тонком плане он воспринимал себя и окружающую его действительность, таких людей очень легко подтолкнуть к суициду, либо они сами легко идут на суицид. Я сейчас ничего не утверждаю, мы сейчас посмотрим, действительно ли ему помогли, или он сам выпал из окна специально, но что-то мне подсказывает, что он был к этому склонен. Хотя не факт, друзья мои, не факт, я ничего не могу утверждать, пока я не посмотрю карты. Действительно ли у Игоря Сорина была депрессия из-за ухода из группы Иванушки Интернешнл? Какой-то договор опять с нехорошим человеком, да, апатия. Да, действительно, у меня даже сейчас муж чихнул, да, когда муж чихает, я делаю расклады, у меня всегда действительно так и есть. Да, действительно, из-за договора, из-за того, что было несоблюдение договора, из-за того, что по двоечке жезлов я выкорчевывала сухой земли чеснок, то есть я занимался совсем не тем, чем я должен был заниматься. Возможно, договор действительно был о чем-то другом у Игоря Сорина и, возможно, у его продюсера, да. Вот он, договор со смертью, выпить на брудершафт со смертью. Я повелся на этот договор. И по двоечке жезлов это совсем не то, к чему бы я хотел прийти. Мне пришлось уйти из этой группы, но меня посетила после этого такая тоска, такая апатия. Вот они, четверки кубков, да. Я вам говорила на характеристике личности, что есть четверка кубков, это апатия, а есть четверка мечей. Апатия переходит в депрессию. И, соответственно, эта апатия по четверке кубков у него перешла в длительную, в затяжную депрессию. Вот об этом речь. Да, действительно, у Игоря Сорина возникла депрессия на фоне ухода из группы, но депрессия у него была периодически. Еще раз обращу ваше внимание, как-то с детства, с подросткового возраста у него так заладилось, что у него была какая-то нестабильная психика, скажем так, да. Я ни в коем случае сейчас не хочу его обидеть, но действительно по этим картам человек очень часто менял настроение, то хорошее, то плохое. То есть, вы знаете, вот как биполярка. Биполярное расстройство, человек переходит от стадии мании к стадии депрессии. Вот здесь вот об этом речь. Давайте посмотрим, были ли у Игоря Сорина психологические заболевания или расстройства. Карты, скажите нам, пожалуйста, были ли у Игоря Сорина, переворачивается карта, что-то тяжело было на душе, да, что ты прям вот нес в себе и не мог никому открыть свою душу. Рыцарь Пентаклей – это человек моральный инвалид, морально неустойчивый. Инвалид – это берем в кавычки, да, конечно, это не буквально все воспринимается. Морально неустойчив. Я в латах, я в доспехах, я что-то несу, я хочу как-то выразить свою мысль, свою идею, но ни с кем на самом деле не могу поделиться и на самом деле высказать все то, что лежит у меня на душе. Вот здесь речь об этом. Человек слишком много терпел, слишком много держал в себе. Он почему-то никому практически не мог выразить своих настоящих чувств и эмоций. А голова кипела прямо 24/7. И вот здесь персонаж у нас повернут левой стороной, эмоциональной стороной. И постоянно вот эти перепады давления, перескоки настроения, они, конечно, очень повлияли на его нервную систему и расшатали ее. Были ли у Игоря Сорина психологические заболевания и расстройства? Конечно, карта «Дурак» вышла как раз биполярное расстройство личности. Карта «Дурак» очень интересна тем, что здесь персонаж одет в полосатую одежду. Белая и красная, соответственно, да. И если мы смотрим на обычного заключенного, то это черно-белая одежда. Чем отличается черно-красная? Сейчас вам объясню. Приходится прерываться, друзья, потому что я немножечко подкашливаю. Сейчас вам объясню. Бело-красная одежда – это как раз стадии мании и стадии депрессии. Вот стадии мании, когда у тебя все получается, ты так хорошо и легко себя чувствуешь, ты сейчас 1000 дел переделаешь, ты сейчас пойдешь учиться на какие-то обучающие курсы, на которые даже не думал идти учиться. И стадия депрессии, когда у тебя все плохо, да, биполярное расстройство. Это я вам, проще говоря, объясняю, что такое биполярное расстройство. Вот карта «Дурак» как нельзя лучше выражает биполярное расстройство личности, смену настроения от мании к депрессии, когда человек не контролирует свои собственные чувства, свои собственные эмоции, и, соответственно, не всем может выразить и высказать все, что у него творится на душе. Были ли у Игоря Сорина психологические заболевания или расстройства? Да, были, и указывает нам карта «Дурак» на биполярное расстройство личности. Кто приобрел мой курс Deviant Moon, «Безумная луна» Патрика Валенса, да, как раз вот по этим картам я там рассказываю на этом курсе.
обо всех картах, собственно говоря, да, и о каких-то психологических расстройствах, о какой-то девиантной стороне, скажем так, каждой карты, каждого персонажа. Отношения Игоря Сорина с родителями, с мамой и отдельно с папой давайте рассмотрим, да, какие у него были на самом деле отношения. Какие у Игоря Сорина были отношения с родителями? Ну, страшный суд, понятно, кармическое, конечно, родители. Родители эти достались ему не просто так, да, по какой-то карме, по какой-то судьбе, да. Что-то в прошлом было такое, что он должен был понять, перерасти, возможно, да, сам в себе. Что-то кармическое было в отношении родителей. Сейчас, секундочку, друзья. Так, какие же отношения были с мамой и какие же отношения были с папой? Отношения с мамой, отношения с папой Игоря Сорина. Какие у него были отношения? Так, карта даже двоечка жезлов у меня опять перевернулась, да, натянутые отношения, да, с мамой была какая-то апатия, да, апатия, почему апатия? Ну, не могу я выразить тебе, мам, все то, что я чувствую, я не хочу тебя, я не хочу, чтобы ты грустила, я не хочу, чтобы ты переживала, я не хочу, чтобы твое сердечко за меня переживало, вот я не хочу тебя травмировать. Я не хочу тебе все рассказывать, да? И двоечка жезлов, это вот из него как будто клещание, вот мама, тут перевернулась карта, и первая карта мама, да? Вот как будто клещание, мама пыталась из него вытянуть какую-то информацию, да? То есть она настолько любила сына, действительно, каждая нормальная мама любит своего ребенка, да, она пытается как-то понять, узнать, что чувствует, о чем переживает ее сын или дочь, да? Это все ясно, это все понятно. Вот карта не зря у меня, я колоду положила, она прям перевернулась. А какие отношения были с папой? Вот с папой как раз были какие-то натянутые отношения, двоечка кубков, у нас уже выходила эта карта. Здесь как с ним поступил папа, он как-то его в какой-то степени предал. Так, по крайней мере, Игорь считал, да? То есть заключение договора со смертью. В какой-то степени Игорь считал, что он его предал. Он ему доверился, а тот его обманул. И вот точно так же с ним поступил какой-то человек уже во взрослой его жизни. Точно так же, как папа. И именно поэтому, вот как раз-таки, скорее всего, это продюсер в группе, да, именно поэтому Игорь покинул группу, потому что вспомнил, у него такой флешбэк всплыл, да, это чистая психология, друзья мои, здесь нет никакого темного договора, еще чего-то, да, нет, здесь это не присутствует, я не вижу это. Я вижу здесь психологические расстройства, психологическую проблему, связанную конкретно в данном случае с мужской фигурой, с отцом в семье, да, и точно так же мужская некая фигура поступила с ним уже потом, в дальнейшем, в его взрослой жизни, соответственно, в группе в самой, да, Иванушки Интернешнл. Вот здесь отношения с отцом натянутые, был обман по поводу чего-то, да, по поводу чего, интересно, просто вот одну карту. Умеренность по поводу... Умеренность у нас выражает часто медицину, да, либо спокойное состояние, но умеренность девиантной луне еще говорит про сексуальные отношения какие-то, да, возможно, отец матери изменял, да, то есть он его не простил, то есть здесь умеренность переливает из пустого в порожнее. Обратите внимание, что колбочки у умеренности напоминают женский половой орган и мужской половой орган. Так вот здесь такое ощущение, что отец обманул его в том плане, что он как-то изменил маме, возможно, рано от нее ушел. Если честно, я не знаю взаимоотношений его родителей. Если вы знаете, напишите мне, пожалуйста, в комментариях. А я после расклада тоже посмотрю, потому что мне интересно. И вот здесь каким-то образом он не простил отца, и точно так же, ну, возможно, как-то по-другому, да, его предал какой-то взрослый мужчина в его жизни, находящийся с ним в группе, с которым он заключил договор. И после этого, после предательства, он, соответственно, уходит из группы, потому что флешбеки из детства у него всплыли. Вот об этом речь. Ориентация Игоря Сорина. Очень многие просто меня просили, это не потому, что я такая дотошная, любопытная и хочу вот посмотреть его ориентацию, да, хочу как-то очернить мальчика, если у него ориентация не такая. Нет, вы не подумайте, просто меня часто просят узнать ориентацию, если, возможно, мальчик как-то не так выглядит, да, или если, возможно, фигура неоднозначная и загадочная, да, в шоу-бизнесе, то мы часто смотрим ориентацию человека. Итак, покажите мне, пожалуйста, карты. Ориентацию Игоря Сорина. Я знаю, что у него была девушка, но мы все равно посмотрим на всякий случай, да? Ориентация Игоря Сорина. Какая была ориентация у Игоря Сорина? Себе заберу, не отдам мое. Такое ощущение, что вот сейчас, друзья, выложу все до конца, да?
мы дойдем до женщина, мамина фигура у него как-то, да, вот маму он очень любил. Женщина, гетероориентация, для тех, кто не знает, что такое гетеро, это традиционная ориентация, да, семья, семейный уклад какой-то, детки рядом, да, то есть вот у него была какая-то, скажем так, традиционная модель семьи. И вот почему-то главной фигурой в его жизни являлась мама, да. Мама меня защищает, мама меня бережет, скажем так, да. Но самое первое для него, вот есть такая песенка «Сначала самолеты, ну а девушки потом», да, вот сначала карьера, звезду достать с неба, сначала самореализоваться, а уже потом, и это для меня самое главное, вот с ума сойду, в могилу эту идею унесу с собой, да, вот смерть здесь тащит человека в могилу, человек денежки с собой в могилу тащит, но здесь не про деньги речь, здесь про творчество, здесь про потенциал какой-то, да, здесь про стихи и песни, то, что он сам писал, сочинял, да, вот это ему было важно в первую очередь, уже потом женщина. Да, была традиционная ориентация, слава богу. Хотела очень вытащить традиционную ориентацию, потому что Игорь Сорин на самом деле мне очень нравился. И песни Иванушек Интернешнл, они прям с детства так всплывают у меня в голове, да. И вот здесь вот сначала карьера, ну а девушки потом, как в песне, да. Сначала самолеты, ну а девушки потом. Ориентация гетера была у него. Были ли у Игоря Сорина вредные привычки? В частности, я имею здесь в виду наркотики, потому что многие подписчики меня тоже спрашивали, почему? Потому что он сам выпал с балкона или не сам, а если выпал, то был ли в состоянии наркотического опьянения, меня спрашивали, да? Были ли у Игоря Сорина вредные привычки? Я не имею в виду алкоголь, я не имею в виду сигареты, да, еще что-то, я имею в виду именно наркотики. Употреблял ли Игорь Сорин какие-то запрещенные наркотические вещества, да? Употреблял ли? Нет, друзья мои, это для него было вот что-то вот запрещенное, то, что вот закрыто от него, скажем так, да, карта мира закрывает русалку, змея, уроборос. Я закрыт от этого. Я это к себе не подпущу, я лучше спрыгну. Вот здесь вот такое ощущение, вот как это ни странно, да, я лучше спрыгну. Я лучше упаду, я лучше что-то сделаю с собой, да, но я никогда не буду этим заниматься. То есть вот этого здесь не было. У него был какой-то табу прям. Он какой-то был очень принципиальный человек, такой правильный. Такое ощущение, что вот не по годам правильный, как будто в тело молодого мальчика вселился какой-то очень взрослый, мудрый старец, который точно знает, как прожить эту жизнь. А если он не прожил эту жизнь так, или если он знает, что он не проживет эту жизнь так, то зачем вообще в этой жизни, в этом мире находиться? Я лучше уйду в другой, да? Вот здесь вот об этом речь. Игорь Сорин выпрыгнул сам 1 сентября 1900, потому что выпрыгнул он 1 сентября, а умер он 4 сентября. В больнице врачи пытались его спасти, пытались или нет, сейчас узнаем. Игорь Сорин выпрыгнул сам 1 сентября 1998 года с 6-го этажа своей квартиры. Сам или нет? Сам ли Игорь Сорин выпрыгнул или выпал, да? 1 сентября 1998 года с 6-го этажа своей квартиры. Сам ли Игорь Сорин выпрыгнул с 6-го этажа своей квартиры? Сам выпрыгнул, кто-то выбросил его из окна, либо, возможно, он нечаянно упал. Такое же тоже может быть, правильно? Третья карта. Сам ли он выпрыгнул? Да. Биполярное расстройство личности – очень непростое заболевание. Я с ним работаю, и я вам хочу сказать, что люди буквально сходят с ума во время депрессии. И им кажется этот мир пустым, очень мрачным, очень темным, что они в этом мире ничего не достойны, что лучше выпрыгнуть из окна, повеситься, лучше покинуть этот мир, и только там будет легче, только там будет лучше. Карта отрицательная вышла на нечаянно ли он упал. И императрица вышла на то, что его, возможно, кто-то выбросил из окна. Императрица здесь говорит о том, что его любили, его защищали. Императрица здесь защищает свой цветочек. И те люди, которые с ним были рядом в момент его нахождения в квартире, там было несколько человек, да, они записывали там песню группой, они дорожили им, как цветочком вот этим. Они считали его своей императрицей в плане не женском плане, а в плане того, что он очень творческая личность. И он очень много может чего подарить этой группе.
То есть не было такого, что у него были такие враги, которые хотели его выбросить и все. То есть вот, ну, чтобы он умер. Не было такого, нет, я этого не вижу, друзья. Я вижу здесь психологическое заболевание. Все. Это как когда-то я на своем канале сделала расклад про Петра Первого, и, казалось бы, там очень много темных тайн, очень много каких-то загадок, но все склонялось к одному, что человек просто болен, да? И точно так же здесь биполярное расстройство сыграло свою роль. Карта дурак – это карта биполярного расстройства, положительная карта того, что он в момент депрессии, вот в этот момент щелчок у него был, выпрыгнул из окна. Так получилось. В 71-й московской больнице, куда привезли Игоря Сорина, тоже вопрос мне этот задавали, его действительно пытались спасти врачи, потому что там несколько дней вроде как пытались, да, а в 71-й московской больнице, куда привезли Игоря Сорина, его действительно пытались спасти врачи, но этот вопрос был бы актуален, если бы его кто-то специально убил, да, и врачи как-то за взяточку, да, там, чтобы его не лечить, скажем так, да, чтобы его не спасать. Но все равно зададим этот вопрос, так как подписчики задали. В 71-й московской больнице, куда привезли Игоря Сорина, его действительно пытались спасти врачи. Да, пытались, да, действительно пытались, у меня свечка даже заполыхала, карта туз пентаклей, мы пытаемся всем миром сделать как-то все, что мы можем, да, мы пытаемся его как-то уберечь, как-то отстоять, да, туз пентаклей, карта жадности, вот все, что не потребуется, мы все сделаем, но четверка мечей говорит о том, что спасти его было невозможно, угадайте почему? Потому что проблемы, простите меня за это выражение, очень грубое, возможно, потому что проблемы с головой, и начинать нужно со своей головы. Почему, недавно делала расклад про рак, почему умирает большинство онкобольных, тех, кто не борется за свою жизнь? Потому что проблема где? Проблема в голове. И если не начинается с головы, тогда все пройдет по накатанной, да? Тогда все будет, либо все закончится могилой, да, могильной плитой. Почему? Потому что человек сам себя съедает. Вот здесь Игорь Сорин сам себя съедал, сам себя съел уже. Он, когда выбросился из окна, он не хотел этой жизни, он хотел уйти. А если человек сам не хочет, если его тело, если его душа, если его энергетика не борется за свою жизнь, никакие врачи, которые так или иначе отстаивают твою жизнь, да, несколько дней там они боролись за его жизнь, они не помогут. Вот здесь вот такой чисто психологический вариант, да? Человек, который выбросился из окна и который не хотел, чтобы его спасали. Его тело не подчинялось, да? Его органы не подчинялись врачам. Не хотела его душа больше жить в этом теле. Речь об этом. К сожалению, как это ни прискорбно. Есть ли какие-либо тайны Игоря Сорина, о которых знают только солисты группы Иванушки Интернешнл? Если или были ли у Игоря Сорина, да, какие-либо тайны, о которых знали только солисты группы Иванушки Интернешнл? Есть ли или были ли какие-либо тайны у Игоря Сорина, о которых знали только солисты группы Иванушки Интернешнл, и больше никто, его семья в том числе, да? Были ли какие-то тайны, он сам в себе замыкался? Сейчас расскажу, друзья мои, нет. Нет, за пределы семьи и за пределы его самого ничего не выходило. Он поэтому и, возможно, не прижился в этой группе, поэтому, возможно, продюсер его каким-то образом обманул, как-то нагрел, да? Возможно, хотел, чтобы он сам ушел и знал его принципиальность, знал, что он уйдет, поэтому его предал, да? Я сейчас ни в коем случае не оправдываю продюсера, но он совершал какие-то такие поступки в группе, что продюсеру, возможно, хотелось, чтобы он ушел. Почему? Потому что проблемы с детства. Семерка жезлов нам указывает о проблеме детства. Я не знаю, чего я хочу в этой жизни. Я не вижу цели, поэтому я вижу постоянно какие-то препятствия у себя на пути, да, есть выражение «вижу цель, не вижу препятствия». У него нет цели, вижу какие-то препятствия. Хотя ему очень нравилась музыка, творчество, и, безусловно, он хотел быть на сцене, хотел. Но временами, когда у него была вот эта депрессия, он вообще не понимал, куда он движется, он вообще не понимал, куда он уходит, да. То есть здесь, куда он идет, вернее, здесь были ли какие-либо тайны? Нет, не было, за пределами семьи. Только в пределах семьи, вернее, да, и то вот здесь вот раненый отец, да, с матерью, 2 ребятишек, но здесь такое ощущение, что сам Игорь Сорин раненый и обнимает свою матушку, вот как будто бы только матушке он мог сказать что-то, и то
Он не хотел ее расстраивать и не договаривал до конца. Копался сам в себе. Я копаюсь сам в себе, и я не могу найти дорогу. Мне снятся какие-то плохие сны. Такое ощущение, что вот у него сновидения были какие-то напряженные такие, да. И он уходил от разговоров. Я ухожу от разговоров, я никому не расскажу, что происходит у меня в душе. Человек с биполярным расстройством личности, поверьте мне, да, повторюсь еще раз про это расстройство, он не станет выражать незнакомому человеку, да, или даже близкому человеку все то, что творится в его душе. Потому что его душа на данный момент – это потемки, на момент болезни, скажем так, да. Были ли у Игоря Сорина планы на будущее? Последний вопрос, друзья мои. Были ли у Игоря Сорина планы на будущее, прежде чем случилась трагедия? Были ли у Игоря Сорина, возможно, у него не было никаких планов на будущее, да? Были ли у Игоря Сорина планы на будущее, прежде чем случилась трагедия, да, с ним? Были ли у Игоря Сорина планы на будущее? Нет. Я запутался. Я не знаю, куда двигаться дальше. А если я не знаю, куда двигаться дальше, так зачем же оставаться в этом мире? Скажите мне, друзья, я уйду. Вот посмотрите, вот я опять мешаю карты, опять те же самые карты выпадают. Я уйду, я лучше из этой жизни, я лучше из горящего здания уйду куда-нибудь в другое. А вдруг там будет легче? А вдруг там будет свободнее? Какая-то прям такая горечь от этого расклада исходит, да? Он просто не знал себя. Когда человек не знает, не познает себя, не копается в самом себе или чересчур копается в себе, да, что приводит к суициду, это, конечно, очень печально, прискорбно, да, я выжидаю время, когда можно будет. Он такое ощущение, что выжидал время, когда можно будет что-то с собой сделать. Планов на будущее у него не было. Колесо судьбы, фаталити дальше, колесо фортуны, вернее, да, колесо фортуны – это карта фатализма. Вот, наверное, это моя судьба, возможно, переродиться, возможно, это моя судьба по карме. А начну-ка я все заново, возможно, есть тот самый загробный мир, из которого я потом выйду новым человеком, но пока я не готов к этому миру, я ухожу. Вот такая грустная история, друзья мои. Солистом группы Иванушки Интернешнл Игорем Сориным. Задавайте, пожалуйста, свои вопросы, пишите в комментариях, пишите в чате, если вы состоите в нашем чате, да. Я вас очень люблю. До новых встреч.